Когда произошел, произошло 10 апреля и Смоленск, я вспомнил свой, свой разговор с Владимиром Буковским, который мне сказал вот одно. Я тогда не обращал до конца внимания на это, но думаю. Наш разговор, я, я это не записывал, мы разговаривали еще во время там, технической подготовки к съемке. И он мне сказал тогда вот, но ну, он не уверен, что это, это был взрыв, что это ну, в смысле, что это покушение на жизнь Качинского. Потому что, как он это сказал? Русские могли бы это сделать где угодно. Почему именно там? Да? И мне тогда в голову пришла такая теория, что если посмотрим, посмотрим на все эти э, их э, спецоперации, да? Политковском, э, э, чеченцы, которые выезжали за границу, даже убийство президента в Чечне, да? от Джохара Дудайра начинаю, э, вот Илья Андербиев, они всегда всплывали, всплывали, в смысле всегда выходило в конце концов, оказывалось, что это русские спецслужбы. Да? Каким-то образом... Следственные сотрудники разных стран доходили до этого момента, что там показывался в конце русский след. И это, ну, такой э, э, пиаровский, очень плохой, э, очень плохая ситуация пиаровская, потому что, ну, всегда говорят, вот, и это еще имеют какие-то доказательства, да, что это мэй. Но если, если делать такое покушение, где лучше? Я спросил вот Гуковского, где лучше? Он мне сказал, ну, как где лучше? Я говорю, ну, где? На какой территории? И вместе мы дошли до, до, до решения, что самое лучшее место – это у себя. Почему? Потому что тогда вот контролируем все возможные вещи, которые вокруг этого будут крутиться. Будут ли это медслужбы, милиция, ОМОН, туман, что-нибудь, да, прокуратура, армия, политики, договоры международные. Все это будет происходить на нашей территории, и мы будем все это контролировать. Пропуск информации, да? средства массовой информации, все. По-моему, это все было придумано с самого начала. Конечно, никто не знает до сегодняшнего дня, сколько людей задействованы в это дело. Да? Были задействованы ли в это дело наши? Этого тоже на сегодня никто еще не сказал. Но есть конкретные моменты в этой истории, которые ну, ставят какие-то вопросы серьезные. Да? Речь идет про ремонт самолета в Самаре, например. Да? Или самоубийство какого-то высокого чиновника, который за это отвечал еще до Смоленска. Есть этих вещей очень много, которые показывают, что все это было задумано и что он это, это сделал. А делая это, да? Но он же знал, что не только там... Ну, с, Честью нашему президенту, нашему президенту, но э, кроме него там погибло очень много людей, элиты консервативной части польской политической сцены. Да? На 96 людей там было несколько десятков, действительно, настоящих лидеров. Людей, которые способны были нести на свои плечи ответственные государственные правительственные дела. Польские, так скажем, польско-ориентированные. И эти люди погибли. Там просто вот в этом одном моменте вот дошло, ну, сделалась дыра. Просто такая огромная черная дыра. И по этих, людях, ну, этих людей не можно было в этот момент быстро как бы заступить другими. Да? И единственное, что меня удивляет, вот, о чем мы говорили раньше, это есть э, что, то, что это был взрыв, то что это было покушение, для меня это сегодня, тогда еще можно было как какие-то сомнения э, э, иметь, но на сегодня это не, никаких сомнений нет, что это, был, что это было просто покушение, что это был взрыв. Да? В Смоленске, это точно, э, но, но хотя бы вот рассматривая все эти документы, которые показывались.